Здравствуйте, господа и дамы. Просили. Получайте. 99 ночей. С чувака-разбойником, который меня хочет сожрать заживо. И с пару сотен кроликов, которые мне не хотят лапу. Ну стой. Лапу гони. Лапу гони. Банит. Роуд. Мне это... А вот интересно. А если мы первую ночь костюм не... Конец? Кстати, если что, кто не знает, как выполнять секретное задание, я скажу как. Так, да. Секретное задание, это надо скинуть другого игрока в вулкан. И там будет новая секретная локация. Я случайно это задание выполнил, потому что мы с Пашей играли. Ну, он сдох около локации, я решил вместе с культистами скинуть вулкан. Хлопну, там тайная локация. В итоге я захотел туда спрыгнуть тоже, а фиг. Там пришел олень и мне добрый день показал. Так, где этот уголь? Я опять слепой не вижу уголь. Классика. Так, ладно. Хватит уже. Там дерево на всякие нужды свои складывать. Я подумал, мне мешок испарился. Раз, два, три, четыре. О, все. Вот сейчас появился этот уголь. Мелочь пузатая, иди в баню, я тебя спасать не буду, пока у меня копья не будет. Мне... Понял, принял, меня послали. Фонарь. Блин, надо балкан пробрать. То... Сим-Сим, откройся. Где ты, бабайка? О, как страшно. Че, сажать меня хочешь? А тут? Где ты нахожусь? Не понимаю, где ты меня сажать хочешь? Только глаза видно. Так. Балбес, я на вышке. Не лень к вышке возвращаться. Хотя скажете, что боишься, на первую ночь олень не нападает? Вы уверены? Беги, сволочь. Ой. Во-первых, не надо. В-третьих, пожалуйста, кролик, дай лапу. В-четвертых, хороший такой срочно нужен. Да, я болею. Фух. Прости, кролик.
Дай лапу. Твои бро карифаны не будут страдать. Ой. Оп. Конечно, куда же тебе еще бежать, как не к волку. Стой! Вот и стой там. Газ. Так вот. Чик. Чик. Копье, пожалуйста. Копье можно? Ту. Это. Без копья жить не могу. А. А почему речь без базара? Прямо ты даже угли не положили. Нафига мне ваши бандажи? Можно совсем? Что это было? Что за фигня тут была сейчас? Эта игра меня до нервного срыва. Хавчик готов. Кролик. Я на тебя патроны говорю, нет, не тратить не хочу. Это точно. Зараза. Ты меня достал. Огонь. Вот зараза. Ты ушастый. Сейчас ночь настанет. А ну стоять. Вот ушастая тварь. Жмут ушастый. Ой. Ты ж матяга ушастая. Лапу гони. Кролики, я вас проклинать буду. О, я увидел. Так, ты наглая кричать, ну вот быстро дала. О, нам на вышку. Ой. Так, спринт отключу. Да иди в баню. Конечно, не больше ничего. Прости. Прости. А, да? Я так понимаю, тебе по барабану. Ну, ладно. А, он на второй день не проходит. Минус кролик. Так. Я мясо, пожалуй, заберу. Потом. А это срублю. В основном, я тут не знаю даже почему быть весело, когда Паша есть. Ну. Паша есть только на выходных. О, четко. А на выходных родители дома. Ну, не родители, а мама. Только. Так. А что там за лак? А, там вышка. Мне нужен металл. А еще почему инопланетян говорят? О! Мой звоночек. Я ж на вышку ходил. Знает. А. Только посмей. Я тебе хвост, знаешь, как я хочу. Металлом. А ё-моё. Магазин. Магазин. Так, где тут вышка была? Вышка. О, пошел на Налима, а поймал Негодима. Только попробуй. Зараза. Я тебе хвост накручу.
О, вот точно, пошел на налима, поймал Негодима. Джек. Вот. Так, можно копье, и тогда точно будет джекпот. Или мешок. Ты что, играешь? Что за оружейное? А, ты уже определись, игра. Это олень или лось? Так, клады. Сволочь, ты ж меня не догонишь. Ну вот. И закрой вышку. Где эта вышка? А, во. Феечка Винкс. Так, файл. Тьфу ты. Я в английском не шарю. Ой. А у меня еще завтра хантроша по английскому. Ой. То, что доктор прописал. Ой, если там что-то еще будет. Мне инвентарь уже ломится. Меня сюда потом укрыло. Вот это. И вот это. И вот это. Один. Ну. Ай. Быть. Копье, пожалуйста. Отсюда копье может выбыть, по-моему. Все. Может, мне тут от оленя прятаться, а? В баню ваш костер. Ай. А вот интересный персонаж. А у тебя есть чего нового? Мне кажется, если бы я в реальности бы так камнем вниз бы полетел, ну, мои ноги были очень рады бы этому. Самое главное. Нет, не это, вот это. А я ладно, это сделаю. Никогда кровать не делаю. Будет. И вот так вот. Культисты идите в баню. Переведомок, значит. Все, можно хоть каску подавить будем. Через минуту 36 секунд мне будет кирдык-башка. Все потому, что у меня нет копья. Электр. О, нашел. Ой, пожалуйста, не надо. Мне каюк, да? Не бейте. Так, Скорпион тоже иди в баню. Волк, пожалуйста, не бей. Не так жить охота еще. Не то сделал. Так, ладно, у меня 42 секунды. Мне конец. Потому что... Так, ладно, револьвер. Да, ну ладно, 30 патронов. А чё, парень? Так, сожженут. А интересно, а можно я к ним, к кутистам присоединюсь? Вот мне что, больше всех надо этих людей, детей спасать, а? Ну, тварь. Кто нам... Где ты, скотина? Покажись. Опасный ты, зараза. Рогатая. Видишь? Видишь? Намек, понял? Понял, намек? На нафиг. Не догоните меня. На и... Буду его вверх.
4 должно быть. По-моему, 4 должно быть. Не бейте. Врешь, не возьмешь. Благодарю. 4 должно быть. Не надо. Первый. Второй. Туда. Намек понял. Ты. Я видел, так, о! Все, пошли. Так, не туда. О, вон туда. Что-то как... О, все, теперь пошли. Локацию я знаю. Иди в баню. Страшно. Тварь. Мне и так просто... Да, выкидывай фонарик. Выкидывай фонарик, а потом тебе башка будет. Без фонарика. Моё. О, стулья можно сразу взять. А? О, какая ценность болт. Так. Ну у меня выбора нет. Ребзи, мне для вас. Ну, что-то... Вот люди меняются порой, а что-то нет. Хорошо вам поплавать. Что-то да. Ну, вам явно нравится. Не, ребята, ну ничего, они просто огненные ванны понимают. Им нравится. Ну просто ванны нужно, понимаю, ты чё? Один готов. Ай, сволочь. Второй. Так вот, с паркуром мне не должен. Сундучела. Не, они просто ванны любят принимать огненные. Очень полезная штука. Я тоже, по всей видимости. Так, а теперь еще с двумя. Что делаем? Ребзи. А где второй? Не понял, принял. Нашелся. Ты что свои? Ты думаешь, я тебя не переиграю? Я тебя переиграл. Приятно отдохнуть вам. А можно, пожалуйста... Как эта штука? Арбалет. О! То, что доктор прописал. Почему-то у меня плохое предчувствие, что мне сейчас тут волки устроят. Я могу тут это поставить, эту мину? Арбалистика. Потом к мосту пойдем. Ой, как страшно что-то стало. Ну? Это по мою душу. Сова, кстати, проснулась. Так. О, как страшно. Скорпионы не надо. Не без вас. Тошно. Ну, циц. Мне кажется, если я сейчас до дома понесу свою 5-ю точку.
А ну, цыц. Мне лень не хватает. Так, вы, Скорпион, замолчите. То сейчас это. Ой. Проблема. Лумба тоже рара. Ну, в принципе, можно спускаться, только там скорпионов офигище сейчас будет. Все, по оси. Кабанчиком. И бы чтоб дома была. Был хавчик. А то без хавчика плохо будет. Арбалистика. Только не урон купил. Ой-ой-ой, тупанул. А ну стой. Фу. Знаю. Надеюсь, у меня там пару второй культом. А, я все, кажется, сам сошел. Проблема. Пока стой. Ой. Спасибо, мне когда-то мне хватает, когда у меня костер тушится. А еще и кое-какая звука голодная становится. А то не как бы. Ой, я же не вижу. Не то выкинул. Ручками. Сколько? По 1%. Ты что, издеваешься? А если у меня сейчас олень сюда пройдет, пипи сделает, ничего мне потом будет. Капец. Так, я охотник Индана Джонс. Рыба есть? Рыба есть. О, все, капец, он рыба. Взять. Мало штук. Ой. Случайно. Спасибо, мне да очень уж нужно. Все, рыба кончилась. Я, в принципе, захрумкал бы и сырым. Не-не-не-не-не. Моя попца еще жить хочет. Я очень сильно есть. Еще очень сильно вентиляторы не свалку поправить. Вкусно. Нифига я троглодит. 5 рыб сажал зараз. Иди в баню. Потом. Потом сегодня утром, честно обещаю, спасать. Наверное. Не свести денег не будет. Без тебя страх. Зараза. Ждем. Так, где там я ребенка первого находил? Не хотелось бы мне знать. Только где? Так. Что я нажал?
КДшка. Господи. Не надо, дядя, плакать. Мне самому плакать хочется от страха. Где? 400. Эй, ты. Туда нам надо. Ну, тут дерево, да пофигу. Перезаряжаемся. О. Копай. Косой. На в баню. На в баню. Первый готов. О, сколько же у меня сейчас еды будет. Как прикажете мне, по-моему. Блин. Ахтунг. Знаете что? Никогда не подводится. Ой. Извините, я не знал. Я думал, я всех перестрелял. Я помню. Да, блядь, конечно, багнутое оружие, но... Чуть. Зараза. Уля-ля-ля-ля-ля. Костер почти потух. Знаете что? Кто куда? А я пошел. Ой, сейчас меня молния что-нибудь барахнет. И к тому же у меня тут лут не забран. Да ладно, я не знал, будто бы где-то сейчас устраивать будут. Я даже знаю, что. Интересно. А что мне сейчас будет? Я буду защищаться. Как страшно. Боюсь. Где ты? Ладно. Как страшно кричишь. Что делать? Ну делай. Ой. Иди в баню. Недолго музыка играла. Всем до скорых встреч. Потом видео буду с Пашей записывать.